Всем привет, друзья! С вами я, Август Джексон. Сегодня мы продолжим играть в игру Skullboy, но я не буду его проходить. Я не буду проходить Skullboy. Я буду играть в метель Skullboy. Ну что? Вот как раз вот этот метель. То, что надо. То, что надо. Ой, не то включил. Вот. Так, давайте. Мне не надо ничего не открывать вообще. Мне надо только поиграть. Да, включаем компьютер, ждем. Крутые колонки, скажите. О. Пишем. Андрей 2002. Так. 2002. Так, погнали, будем проходить. Сегодня. Так, вот отмычка. Нужно выбираться отсюда. Так, молоток. У нас есть тут вот молоток. Давайте сюда разделим. Черт. Какого черта? Именно такого. Вот я бы показал, как надо. Бать, ты вообще не играть не chcешь, так что закрой мне, да? Идёт? Так, погоди-ка. Вот Здесь дурак. что-то было? Ну, вроде все на месте. Так, давайте ключ вот сюда. Дальше, что дальше? Я не знаю, что дальше. Опять не туда! Так, ну давайте так вставлять. 1987. А, вот. Так. Ну вот, опять они. Так, надо пойти полить елку. Ну и? О! Кирпичная. А как подвинуть-то назад? Как назад-то подвинуть? Ё-моё! Ой, ужас. Что делать теперь? Ну все, мне понадобилось. А давайте... Стоп. Давайте еще раз посмотрим, как он делает. И закрой дверь, забегай в клетку. Как только маньяк уйдет, убирай календарь на стене и... Еще раз. Достань оттуда изоленту и ножовку. Перемотай изолентой провода и беги в клетку. Подожди, пока маньяк уйдет. Включи панель и введи пароль 1987, но не сохраняй пароль. Открой дверь в ванную комнату. Мне походу тоже. В ящике возьми ножницы по металлу. Ножницами отрежь цепочку на раковине и забери оттуда ручку для тисков. В потолке открой люк, подбери гвоздодер, беги к панели и закрой дверь, забегай в клетку. Очевидно. Надо пойти отлить. Так, а где? Вот. Твою же мать. Кто это там шумит?
Погоди-ка. А почему за нами охотится? Что-то здесь не так. Какой-то кролик. Эта веревка не могла упасть сама. Ага! А как тот тогда чел сделал? Как только маньяк уйдет, убирай календарь в ванную. Ещё Как пройти игру Метель в игре Schoolboy Runaway? Ставь лайк, сейчас расскажу. Возьми отмычку, открой клетку, возьми молоток под столом, разбей молотком стекло и достань ключ. Открой желтый ящик на полке и достань оттуда изоленту и ножовку. Перемотай изолентой провода и беги в клетку. Подожди, пока маньяк уйдет. Включи панель и введи пароль. 19. Надо просто так сделать, да, и все было. Вот я бы показал, как надо. Бунасара. Бунасара это по-мундасски, по-мундасски Бунасара это на русском не по-мундасски. О, и снова провал в защите. Какого черта? Нет, никакого нет, ничего. Ничего не забыл. Давай, давай. Ну же! Так, погоди-ка. Чего погоди-ка? Здесь кто-то был? Да не было. Ничего, не переживай, брат. Видимо, показалось. Да тебе показалось, не переживай. Так, ключ. А зачем мне ключ еще раз? Ну и... Теперь код. Так, код 87, как поднять лифт. Это как понимать? Поднять лифт. Так, сюда. Ё-моё. Да что ты возишься с шайбой? Так, еще раз, давайте. Кто это там шумит? Во! Кому я там нужен, а? А, у меня ничего нет. А все, у меня будет Пойду полью елку. ничего, да? А я тут упал. Мне надо мало ответить. Какого черта? Ё! Дедушка, как я издеваюсь. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Фух, слава богу, что я ушел, а то дыхание задержал, как будто я в мертвый. Наконец-то, блин, это говно. Ну вот опять они. Что опять они? Так, 19, 87.
Так, стоп. 19:87. Ой, блин! Опять не тут. Ну что это такое? Я не понимаю, почему. Я просто скачу. Надо пойти отлить. Ну да, это сложно, понимаешь? Это там шумит! Ты кто, дядя? Иди ты. Ай, как мне скучно. Погоди-ка. О, привет, кролик. А давай я тебя Что-то здесь оставлю. не так. Почему? Всё нормально. Видимо, показалось. А что тебе не нравится? Так, ладно. Так, 19 сколько? Так, все, я понял. Вот дурак! А я говорил. И снова провал в защите. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Так, а зачем мне? Надо что-нибудь Опять не туда! Давайте тогда посмотрим еще раз. Пароль 1987, но не сохраняй пароль. Открой дверь в ванную комнату. В ящике возьми ножницы по металлу. Ножницами отрежь цепочку на раковине и забери оттуда ручку для тисков. На потолке открой люк, подбери гвоздодер, беги к панели и закрой дверь. Забегай в клетку. Как только маньяк уйдет, убирай календарь на стене и гвоздодером освободи ручку от кирки. На панели открой дверь в ванную комнату и почини кирку. Отодвинь рак. Я ничего не понял вообще. Ну там что-то типа... Так, дальше открыть дверь. Открыли. Так. Ай, надо полить елку. Что это там шумит? Ой, ужас. А почему это вот такое не понимаю? Пила и металл. Календарь. То есть мы сейчас... Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Да как ты мог этого не увидеть? Кто трогал календарь? Так, стоп! Нет! Стоп, дядька! Стоп! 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 Книжка у меня. Календарь, календарь, календарь. А я говорил.
там уже все по-другому. Раковину в сторону и киркой сделай дыру в стене. Беги закрывать дверь в ванную комнату и садись в клетку. Маньяк принесет ящик, а в нем будет рычаг для лифта. Достань из тисков балку, поставь ее на дверь, включи электричество и открой дверь в ванную комнату. Я понял. Я вообще ничего не понял. Давайте еще раз. То есть надо потом сделать то. Ну, пас, давай! То есть это как-то... Так, стоп. Я ставлю телефон на зарядку пока, а то у меня 2%. Так, давайте еще раз. Вот сюда доску. Пускай зажата. И куда ставить? Блин. Тебе вставить, блин. Да сколько можно уже? Как вставить его там надо? Не хочет? Нет, у тисков от сюсеров. Да. А я говорил! Да. Пойду гляну, кто там мне пишет. Какого черта? Блин. Вот. Пока. А ну, живо открывай дверь. Че там придавило? Пойду схожу в туалет. Так и все. Ага! Попался! Привет. Ой. Все. Бежим отсюда, как далеко можно. Ура! Время прошло. Видали тогда, как я быстро прошел 19 ссылку прошел. Круто. А можно скачать? Реально, друзья, можно скачать. Давай. Ага! Попался! Бух! По голове тебе просто. Ну что, друзья, с вами был Август Джексон. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был Август Джексон. Всем пока-пока!